Обнаружили, что скрипит пол. А скрипит он в этом месте. То есть здесь расстояние есть нормально. А здесь оно при усадке немножко сдвинулось. Ничего страшного бывает. Вот видите? И потом, когда мы пол чистовой уже постелим, уже это будет не устранить. Это будет всегда. Поэтому пока чистовой пол не постелили, пока не зарешетали все, нужно вот этот момент устранить. То есть здесь нужно реноватором прорезать, чтобы было какое-то расстояние между балкой этой и балкой этой. И тогда скрип исчезнет. Ну что, сделали прорези. Чуть-чуть поскрипывало. Это из-за того, что нужно было это все дело притянуть. Взяли вот такие вот саморезы с шляпкой под ПЗ-3 и загнали сюда, притянули, и теперь все замечательно. Таким немногие заморачиваются такими вещами, устранением скрипов. Поэтому наша работа более качественная. Не стесняюсь об этом сказать. Ну и делаем мы чуть подольше, конечно, свою работу из-за таких вот мелочей, потому что мы на них много отвлекаемся, мы задерживаемся и эти все моменты устраняем.